Vai, rebola na piroca dos maloca, vai gostosa, joga o toma no peru de favela. Senta no pau, caralho, vai. Quica no pau, caralho, vai. Senta no pau, caralho, vai. Quica no pau. Всем привет, пацаны, с вами канал Таймакс. И я выкладывал видео 2 часа назад. Планета была в совсем хуёвом состоянии, мы ее только взяли на проект. А сейчас она уже заводится. Давай. Ну там бензинчик чуть-чуть было, но нам завелась. Отлично. Прогресс есть. 2 часа работы. Мразь! Мразь! Вот этот надо фрагмент снимать, блядь. Забиваем черенок в Выш Планета Спорт. Вот так все в России происходит.